цыганский мальчик. Цыганский табор жил привольно в горах Тюрингии лесной, питался рыбой, дичью вольной, а иногда творил разбой. Глава цыган, смельчак бесстрашный, любил петь песни под луной, любил народ свой бесшабашный и жил с красавицей женой. Но есть проблемы в жизни вольной, когда настанет голод, хлад, тогда цыган в краю престольном увидеть может стар и млад. В такую пору в год ненастья цыгане сделали разбой. И тут же к ним пришло несчастье. Был пойман вождь их удалой, посажен в крепость под замками, сидит, поникнув головой. Тоскует по горам с ветрами, тоскует по жене молодой. Цыганка к князю поспешила и просит мужа пощадить. Но тот, поправ пощаду милость, велит вождя цыган казнить. Цыган казнен, голова катилась его по грязной мостовой, и будто жизнь остановилась в душе цыганки молодой. Она растерянно бродила, не зная, как ей дальше жить, и план ночами прочертила, как князю злому отомстить. Сынок у князя был любимый, души не чаял в нем отец, наследник всех богатств хранимых, ему положен трон, дворец. И вот однажды, в день пригожих, сыночка вывели в пруду. Вдали от мира, от прихожих, игрался он на берегу. И няня рядышком ходила, и не заметила, как вдруг исчез сынишка. Что есть силы, она сзывала верных слуг. Сбежали слуги, все министры, солдат, придворный гарнизон. И ищут все кругом мальчишку, но нет его, пропал как сон. Дни нашей жизни быстротечны, прошло 16 лет и дней. Цыган печально ставит свечи у гроба матери своей. Она пред смертью рассказала, что не ее он вовсе сын, что будто бы его украла в весенний теплый день один, что он рожден был в доме знатном, что жив отец его седой, что почесть ждет его богатство, когда вернется в дом родной. Одежду мать ему отдала, в которую был дитя одет, и через сына передала седому князю свой привет. Цыган пошел, как мать велела, в красивый княжеский дворец и рассказал там свое дело, и враз узнал его отец. И сразу сыну сан вернули, одели княжеский наряд, ту весть по городам трубили, и каждый был той вести рад. Так некогда и мы родились, чтоб в Царстве Божьем вечно жить. И в снах красивых нам не снилось, как может нас сам Бог любить. Но грех украл у нас дом отчий, и нас он в лес переселил. И мы блуждали днем и ночью, пока нас голос пробудил: иди домой, отец любимый, еще живет и ждет тебя все почести. И сан хранимый он даст тебе, тебя любя. Есть лес греховный, в нем отраду порою ищешь целый век, но путь без Бога есть путь к аду. Приди в дом отчий, человек.